Перед нами новинка для российского рынка. Это каминная топка Kratky NBC 15. 15 – это номинальная мощность данного отопительного устройства. Что же в ней интересного? Это камин в 3 стекла с шириной метр. Такие топки еще ни разу не поступали к нам на российский рынок. Это новинка. Я думаю, что, пожалуй, это будет хитом. Это классная, крутая конструкция. В принципе, у нас на российском рынке большое количество каминных топок в 3 стекла шириной в метр. Это компания Astov, это компания Экокамин, это компания Schmidt и куча еще европейских брендов. Но почему именно мое внимание заострилось на Kratky? Среди всех ценников это будет самый доступный, который имеется. Из европейского импорта, между прочим. Среди российских он, наверное, не будет самым дешевым, но это и не надо.